Yeah, they think that $250,000 is a lot of money down there in Rebels, bro. That is crazy. Y'all down there getting penalties for what y'all say. Здорово, меня зовут Лосяш, и сегодня мы будем обсуждать комментарии под резонансным роликом про Absolute DC. Что вот предъявляют люди, блядь? Что они считают, что, бля, чувак, это пиздец, ты не прав. Я должен выразить свое охуительно важное мнение, чтобы ты на него ответил и согласился с моей позицией. Но сейчас вот давайте посмотрим, чтобы какой-то можно было из этого entertainment получить. Начинаем. И первый комментарий от пользователя GoPrivoVar. Дизлайк поставил, прочитай хотя бы 3 выпуска всех героев, а уже потом выпускай ролик. Мне уже смешно от вот этой вот формулировки. Дизлайк поставил, дизлайк, отписка. Чувак, я ебал в рот его дизлайк, мне похуй. Вот те, кто пишут, типа, я поставил дизлайк, отписался, блядь, там, не знаю, что-нибудь такое. Вы думаете, вот на это любому, хоть кому-то не поебать? Я вот этот дизлайк возьму, так вот жопу им подотру, выкину нахуй и забуду навсегда. Ты думаешь, что самый охуенный, блядь, что твое мнение, вот оно кого-то ебет, что, блядь, раз этот чувак оставил дизлайк, эй, парень, раз ты поставил дизлайк, все, окей, беру свои слова назад, я не прав, ошибался, признаю. Нет, блядь, это не так работает, тупой ты, блядь, маленькое вырожденческое школоло. Дальше по существу. Начнем здесь. 306. Ты говоришь, Тейк, что ёб твою мать, сколько ты понаписал, сукин сын. Картинки лучше глядеть, какие буквы читать, на кое это надо. И вот вторая категория комментариев, это люди, которые расписывают, блядь, абзацы текста и думают, что я буду это читать. Нахуя? Вот нахуй мне тратить 2 минуты, чтобы прочитать твой ебаный абзац, который написал полную хуйню, который, блядь, вообще ничего с реальностью общего не имеет. Ты думаешь, я вот буду тратить время, вчитываться, что-то, пересматривать ролик по тайм-кодам свой, что-то вспоминать, искать тебе доказательства. Мы, блядь, не в суде, мы, блядь, не на дебатах. Кому не похуй на твой обосранный комментарий, ты собрал 22 лайка, чувак. Ты, если такой умный, запиши сам видео на YouTube, там сделай какой-нибудь, не знаю, пост во ВКонтакте. Что сделал ты? Постик ВКонтакте? Нахуй ты пишешь комментарий под моим роликом в 2 абзаца. У меня вопрос ко всем, кто так делает. Я вот вижу, типа, вот такой огромный текст, где ты не прав, и там начинают по фактам что-то разъяснять. Я вот беру, не читаю, прочитав первую строчку, баню нахуй, и удаляю комментарий. Просто вот, чтобы чувак понимал, что на этом канале вот все его старания, что я попытаюсь тебя как-то аргументированно покритиковать за Абсолют, ты не прав, там что-то такое, всем на это срать. Чел, какой нахуй комментарий на 3 абзаца? Ты ебанутый, что ли? Блять, мысль можно спокойно выразить за 2 предложения. Я уже там все пойму, сам додумаю, перековерку твои слова, как-то неправильно на них отвечу, но нахуй писать, блядь, эти гигантские пласты какие-то, блядь, с 2 Тебе времени своего не жалко? Выйди, блядь, на улицу, потрать его на что-то полезное, вместо того, чтобы комментарии писать под роликами на ютубе, где ты там кого-то по фактам разбираешь, опускаешь, по, типа, тезисам, по каким-то примерам, аргументам. Ты не философ. Нет, он не философ. Пов не философ. Ты школьник, который читает комиксы. Не лезь сюда, не лезь. Следующий комментарий оставил пользователь под ником Saver7114. Чел, ты даже не до конца комикса эти прочел, кроме тупого Бэтмена. О каком таком ненужном, по твоему мнению, развитии идет в комиксе, ты даже не понял. Я не то, что я Бэтмена там прочитал, да, 3 выпуска, но я больше скажу. Я не читал вообще Чудо-женщину. Я не читал вообще Супермена. Я даже выпуск, сука, не открывал. То есть я посмотрел какие-то страницы просто, чтобы ролик ставить, и когда сценарий писал, но я сами комиксы их не открывал. Я сразу чувствую, блять, как же так, сука. Просто обосрал ни за что, но, скажу я вам, я прочитал и Супермена, и Чудо-женщину к этому моменту, потому что я там догонял какие-то ангоинги, не суть, и я был прав. Я, не читав комикс, оказался прав. Джейсон Аарон пишет скучную залупу про Супермена, где он там Лоис Лейн, не Лоис Лейн, у нас, блядь, 30 страниц, ничего не происходит, на последней появляется Супермен, цыганенок. Я родился где-то под забором, черти окрестили меня вором. Чудо-женщине просто унылишь какое-то повествование. Вот все, кто хвалит Чудо-женщину Келли Томпсон. Я как бы сам с респектом отношусь к сценаристке, много раз про это в роликах различных упоминал. Но, блядь, вы читали Чудо-женщину Тома Кинга? Вот что там происходит? Это как говорить, что нет, ты зря засрал книгу «Богатый папа, бедный папа», и похуй, что рядом идет там с ней Атлант расправил плечи. Реально легендарная работа, которая многие идеи посадила и которая там знают во всем мире. «Богатый папа, бедный папа», чувак, ну нормально читается, там что-то история, что папа, блядь, не папа, батя. Ты совсем, что ли, поехавший? Чудо-женщине Тома Кинга, я про это даже ролик отдельно писал. Там героиню переизобретают, создают реально что-то новое, вроде бы с классическим образом. А Келли Томпсон, что, блядь, в ее Чудо-женщине такого иного? Что не татуировка на руке набита? В чем разница? Сейчас еще поправишь, там не татуировка, у нее руку там отрубили и поставили ей роботическую, не роботическую, это не татуировка, иди нахуй, сука, мне похуй. Я говорю по факту, что вот в чем различие канонической Чудо-женщины, которая раскрывается Томом Кингом, и отличие Чудо-женщины Келли Томпсон. Потому что Келли Томпсон, она не погружается в лор,
она не погружается в какие-то размышления, в концепцию самого супергероя. Нет, это просто месило, где Диана берет там меч какой-то огромный, убивает дракона, что-то там базарит, Стив Тревор, не Стив Тревор. Куколд, ебаный, рогоносец. По сравнению с реально легендарной работой, великой от гения современных комиксов, Чудо-женщина Келли Томпсона — это просто типа попкорн. И я не готов принять, что когда у нас параллельно идет Ultimate Marvel, но это мы позже затронем, что вот в Absolute DC вроде бы такой новый, охуенный, который всех хвалит, вселенной, это просто посредственные комиксы. И в чем тогда прикол Абсолюта? Вы сами пишете, вот, например, этот чувак, кроме тупого Бэтмена, ну как бы и Чудо-женщина средняя, и Супермен пока не раскрылся, надо дать время. Но ты зря засрал. А что, блядь, хорошего в Абсолют вселенной? Ваншот DC All-In, который я упомянул, такой тоже хуёвый. Он не работает для новых читателей, которых вроде бы должны привлечь в Абсолют. Типа в Абсолюте просто нет ничего хорошего. И что вы от меня требуете сказать, чтобы я выдумывал что-то? Что типа, блин, ну в теории могла бы быть крутая концепция, то есть там типа на бумаге где-то. Поэтому сейчас можно дать скидку. Схуяли давать скидку, когда есть конкуренты с Ultimate Marvel, которые просто вот так вот этот Абсолют ебут в рот. И сразу затрону еще один комментарий, вот мне нравится в ответах. Буквально каждый видос, кавычки, вставьте название, полное разочарование. Канал такой, тематика такая. И у меня тоже вопрос, вот как будто бы в современном интернете не принято что-то ругать. То есть если ты делаешь ролик, то это определенно ты должен делать про шедевр, про гениальный комикс. Нельзя вообще ни про кого плохого слова говорить, только там спорное. Вот это спорный комикс, Руслан Хубиев, салам большой летит. Он написал очень спорную вещь. Это очень спорное решение. Все, что было дальше, оно, как мне кажется, все более спорно и спорно. Надоело делать рэп, старик, я снимаю порно. Ну, а за исключением там берутся всякие авторы, которые просто вот всеми засираются и похуй, там Кален Бан какой-нибудь. Вот Калена Бана можно во все дыры там ебать всего, семью, говорить, все нахуй, бездарь, но про остальных не смей. То есть нет плохих комиксов, есть максимум какие-то спорные. Нет, чувак, я говорю, как оно есть. Я читаю сейчас более-менее ангоинги современные, которые выходят. И из всех ангоингов, там их сколько, условно, 100 штук от всех издательств. Из них хороших, ну, блядь, 5, 10, которые реально вот стоит прочитать и которые не забудут через год. Все остальное это посредственная унылая жвачка. И это нормально, что не все могут писать какие-то великие штуки. И на фоне как раз таки таких серых комиксов какие-то легендарные, вечные вещи как раз таки еще лучше смотрятся в моих глазах, по крайней мере. Но нет, если вот я один комикс, который всем нравится, засрал, то значит этот канал этому посвящен, что вот типа не такуся, контркультурное мнение, никто даже не может подумать, что вот позиция может отличаться, что это субъективное, блядь, мнение, тупой ты уебок. Нельзя, либо ты становишься с нами в один ряд, либо все, либо ты полностью пытаешься как-то деграднуть нашу культуру, которой мы являемся ярыми приверженцами. Вы что, дураки? Поэтому для меня очень странно видеть подобные тейки, но вот что ожидать от гик-комментариев? И последний комментарий, на котором в этом ролике хочу ответить, такой огромный тоже. И вот какая-то его свега внутренняя, она мне зашла. То есть я не могу ничего против себя самого пойти, я должен его прочитать. Итак, не приносит ничего нового. Во-первых, не приносит, а не привносит. Дебилу кусок. Приносит тебе там, не знаю, твоя мамка, блядь, макарошки домой, чтобы ты похавал. А в индустрии привносят, запомни. На будущее, если ты еще будешь комментарии писать какие-то, где свое охуительное мнение захочешь высказать, то привносят в индустрию. Окей, зафиксировали. Дальше. Гордон Мер. Родители Брюса не богачи. Сам Бетс не богат. Умер только отец. Пингвин, загадочник и двуликий — это вообще друзья Брюса с детства. И это только Бетс. Блять, какой же ты конченый. Криптон стал абсолютно другим. Супермен не всесильный. Лоис не репортер, а военный. Запятая передается, что Супс прилетел на Землю, когда был уже сформированною личностью, а не ребенком. Троеточие. Сразу пафоса какого-то. Троеточие, блядь. Не просто точка, а троеточие надо поставить. Вот только начал, только все хорошо было, и сразу, блядь, ебаный, сука, бред. То есть, все, что он здесь написал, спорит с тем, что не приносит ничего нового. Это перечисление косметических изменений. То есть, если у нас в новом ангоинге Бэтмен или Человек-паук опять сменят костюм, или там, не знаю, Супермена, как в одной из арок под названием Ос-эффект, окажется, что его батя жив и был злодеем, это значит, что это легендарные вещи хорошие, что вот они что-то дают индустрии. Нет, вы настолько долбоебы, что вы воспринимаете все на базовом поверхностном уровне. Для вас наверняка вот тот факт, что Халк там, как он в 60-х был серым, и потом его зеленым сделали, это тоже, ёб твою мать, революция всего. Как они это сделали? Или там Железный Человек в новом фильме, у него другой костюм. Ёб твою мать, сколько всего он дал киновселенной, надо ролик про это записать. Нет, блядь, это ебаный бред. Я как нормальный человек, я думал, даже это пояснять не надо. Что-то давать новой индустрии, это, блядь, не косметические изменения.
Это реальная деконструкция персонажа, его сути, его оригина, его мотивов и так далее. У Бэтмена, блядь, ничего не изменилось. Он мстит, окей, не за свою мать, а за своего отца, которого убили просто при других обстоятельствах. Что от этого ничего не меняется? Что Бэтмена сделали качком огромным. От этого тоже его суть, его мысли, то, как он базарит, как он действует, оно не меняется ни на капли. Или самая значимая такая штука, по крайней мере для меня, что Альфреда сделали не дворецким, а наемным убийцей. В комиксах сейчас тоже Альфреда нет, он умер. И если бы сейчас в основном тайтле Бэтмена появился бы какой-то загадочный наемный убийца с бородой, вообще не было бы разницы между Абсолют DC и вот обычной вселенной DC, которая идет. Альфред в Абсолюте — это сторонний персонаж, это сайд-персонаж, который с Брюсом никак не связан. Ему могли дать любое имя, но просто вот ради фан-сервиса сказали, вот это Альфред. Тогда, если вам нравится такая штука, почему все срут Injustice? Почему все срут всякие альтернативные вселенные? Идите читайте, вот у Marvel What If было там 2 тома по 100 выпусков. Бегите, блять, это ваши любимые комиксы должны быть, где там, не знаю, Человек-паук засунул себе палец в жопу. Эй, мой новый выпуск скоро приедет. Ну вы реально школа Ло, который вот купится на то, что ему интересный тайтл поставят в названии, там, что если Лосяш бы не срал Абсолют? И сразу лайк, блять, ёпту мать, ты не простой парень, чувак, ты делаешь это дело, ты делаешь свое дерьмо. Респект, чувак. Просто из-за того, что произошло какое-то внешнее рандомное изменение. Ну это же, блять, пиздец. Ебанулся поганый хаб. Читаю дальше. Нужно понимать, что делать перед этим. Нет, не нужно. All In Special просто рассказал, как сформировалась новая земля, и все. Без этой инфы вполне можно обойтись, а если больно надо, прочитай. Там сильных связей с предыдущими событиями нет. Это тупость конченая, но вот эту претензию ее часто писали, еще сравнивая с Ультимедом, что вот, мол, у нового Ультимеда тоже было событие, Ультимед Invasion, которое Хикман написал, которое тоже как бы привязывало его, этот верс, этот мир, к основному континенте, что нужно что-то знать для того, чтобы вообще вкатиться. Но я тебе раскрою секрет, мне Ультимед Invasion не нравится, это тоже плохой ход, я считаю, у меня даже ролик был записан, который я не успел выложить, где я рассказываю, почему это отвратительный комикс, почему, блять, его не надо было выпускать, что Ультимед вселенная новая, хороша чем была, что она самодостаточна, что ты не должен ничего знать, чтобы в нее вкатиться, что для многих людей Ультимед Человек-паук, никто даже не знал, что это какая-то альтернативная вселенная, альтернативный мир. Нет, для них это был вот герой детства, это тот Человек-паук, которого вот я знаю. И скорее Питер Паркер с основной земли, с женой, детьми, это уже странно. Это вот то, что Стражинский написал, это ненормально. И в этом и есть разница. А претензия про то, что типа DC All In, он не связан с предыдущими событиями особо, если надо, то прочитай, это вообще охуенно. Парень, тебе что-то не нравится? Прочитай. Прочитай 900 номеров Паука, если тебе не нравится новый ран. Прочитай 600 номеров Лиги Справедливости, если тебе не зашел ран Бендиса. Что за бред? И DC All In это вообще, типа, это ложь. Там же он связан вообще и с Absolute Power, и со всем остальным. То есть он коннектится ко всей вселенной и отсылает к ней. И даже в нынешних комиксах все говорят то, что если что-то не поняли, прочитайте DC All In. Если что-то не поняли там другого, прочитайте Absolute Power. Они все связаны тонкими нитями, и поэтому ты DC All In без контекста вселенной не поймешь. Это ложь. Ложь! Продолжаем читать. Абсолют вселенной — тупой способ срубить бабло. Так можно назвать, в принципе, все. Даже новая Ultimate у Marvel подпадает под эту категорию. Но плохо ли это? Блять, гениальный писатель, который заставляет риторические вопросы. Но плохо ли это, парень? Не знаю, уж не знаю. Чувак, ты не сочинение по русскому языку пишешь, это комментарии под роликами на ютубе. Успокойся, тебе не надо все свои знания применять здесь. Ну а в целом, тейк-то нормальный, типа, он адекватный по сравнению с остальными. Я могу с ним согласиться, но тут вопрос в ожиданиях и в том, как раскайпили серию, что вот чуваки писали там пасты в ВКонтакте, в Твиттере, что Абсолют вселенная — это переворот, это революция, там хайпим, читаем, покупаем. А на самом деле, ну, блять, это любая лимитка из альтернативной вселенной. Я в целом всегда, когда обозреваю какие-то комиксы, я исхожу из общих ожиданий, и лично своих, и что получаю по итогу. Ну и последнее предложение, вот которое вот выражает очень многие претензии в комментариях: новым читателям неинтересно будет. Скажи это отзывом и срубленным бабкам. Скобочка закрывается. Всем все нравится. То, что сначала в Абсолют Супермене не показали с первой страниц Супса, не означает, что все говно. Суть комикса не только в бойнях и экшене. Точнее, извиняюсь, не экшене, а екшене написано. Спасибо, кстати, за слово в вокабуляре. Я теперь буду говорить только екшен. Как Сокол. Екшен. А хрен с ним, давайте уже экшен! И многие люди вот в комментах думают, что то, что комикс продался, там пишут: Бэтмен, первый выпуск, Абсолют, он в топах продаж. Типа, вот, все удалось. Я хуесос, что я неправильно сказал, что на самом деле это типа успех, что Абсолют вселенная взорвала комьюнити. И вас не смущает, что из первых номеров хорошо продался только Бэтмен. Типа, вот, первое место в продажах — это Бэтмен, номер 1. Все остальное, оно уже сейчас висит там где-то в середине списка. И то только потому, что там 4-й номер, а не 35-й. По-моему, даже на Лиге Комикс Гиков, я сейчас это вставлю, Супермен, 22-й выпуск, продался большими тиражами, чем Абсолют Супермен 4-й. Если, кстати, не знает кто-то, что такое Лига Комикс Гиков, это, несмотря на самое даунское переназвание,
супер крутой ресурс про комиксы по типу Кинопоиска, у них там и приложение есть, и все. И там можно фиксировать вообще все, что ты прочитал. Я считаю, что эту хуйню надо двигать в массы, и поэтому я там буду даже ссылку в описании, наверное, оставлять свой аккаунт. Я же не говорю, что он должен быть каким-то гениальным и мозговзрывающим, но он должен давать что-то новое. И со своей задачей дать новое он не справился, поэтому аудитория, которая пришла на Абсолют, на вот этот первый номер, что хайп, покупаем, она не останется. Абсолют он не создаст новое поколение гиков, которые в детстве вот будут читать такие комиксы, потом вырастут и как сейчас Ультимет нулевых годов вспоминают с радостью, с теплотой на сердце. С Абсолютом такого не будет, поэтому это полный провал. Если у DC изначально была цель заработать просто мелкие бабки в моменте, в кондиции войти и заработать там, не знаю, $100 000 с продаж Бэтмена, то окей, хорошо, они справились с этим, молодцы, с первого номера. Но в целом, в глобальном плане, Абсолют DC это провал, как я написал в названии. Ты этим не оспариваешь, что он продался там, типа. Это как я скажу, гражданская война номер 2, события в комиксах хуйня, а ты мне напишешь, что парень, опять же, гражданская война 2 продалась на первом месте. У них там первый выпуск ушел на 4-ю печать. Но это глобальное событие. Это первый номер. Что, ты ждал, что он хуёво продастся? Ну это вообще тогда было бы закрывать можно издательство, если у них настолько расхайпленная концепция, первый выпуск вообще не продается. А сейчас просто провал. Гражданская война 2 как событие хуёвое, и сейчас про него никто не помнит, и все пытаются максимально стереть какие-то отголоски его из истории. Там каких-то персонажей, которых Бендис ввел, какие-то сюжетные линии и так далее. Так и Абсолют DC, типа через 5 лет никто не вспомнит, что вообще была такая инициатива. Про то, что какие-то комиксы выходили, какие-то авторские составы. И это при всем том, что я люблю Снайдера, я люблю Керри Томпсон. Я люблю Джейсона Аарона отчасти за некоторые его работы, но здесь они потрудились плохо, и извините, блядь, фанатики, я не могу про это не высказаться. А на этом все, я решил просто немножко побазарить дерьма, немножко вот пояснить комментаторам, блядь, что вы пишете, сука. Вы перед тем, как отправлять свой текст, вы перечитайте его, посмотрите, сравните с роликом, поймите, что я был прав, удалите его нахуй, поставьте лайк, уйдите с канала. Все, я от вас больше ничего не прошу. Знаешь, мне много не надо, чтобы мама была рядом, мои треки играют на хатах. В общем, надеюсь, там вам понравился такой формат, пишите комментарии, ставьте лайки. Скоро будет еще больше крутых прикольных видиков. Увидимся когда-нибудь тогда.